сломана задняя правая пружина. Будем менять. Менять будем обе. Так, со стороны салона откручиваем верхние чашки амортизаторов. Они у нас со стороны салона в багажной части. Снимать стойки стабилизатора, сняли электрожгут ручного тормоза. Хвостик нижний сломан. Вот две пружины для сравнения видно. Так, устанавливаем обратно. Основная трудность то, что его сверху надо поймать в правильном положении. И затягиваем рычаг под нагрузкой.